Юзер очередной. Вы пишете яркие впечатления от солнечных пейзажей. Скажите, реально ли передать красоту природы без солнца в пасмурную погоду с лужами, грязным снегом, как сейчас? Да так, чтобы картина не тоску навевала, а наоборот говорила бы, что и в такую погоду мир прекрасен. Конечно, я помню, большая такая была толстая книга, давно еще, Кукрыниксов, кстати. И там в конце был такой серый пейзаж, написан, по-моему, в Москве или в Петербурге. Он на меня такое сильное впечатление произвел вот этой серебристостью, тепловатой такой, как в тоне все взято, работает. Ну, у Фешина очень много таких работ, хотя он не считал себя пейзажистом, он об этом говорил, но они сказочно прекрасны, согласитесь. Ну и у Коровина тоже. Они как будто излучают свет. И даже те, о которых вы говорите, вроде бы солнца нет, но нет теней, да, жестких. Это же определяется, сразу видно, солнце есть или нет. Так вот, все написано мягко, но как в тоне, как это все по цвету. Ты узнаешь, ты видишь, что нет солнца в этом мотиве, но не можешь оторвать глаз от того, какие подобраны отношения. Как это точно схвачено и написано. Тонкость видения и то, как это выложено видение на холсте, тренируется. Несколько мыслей Коровина. Рисуя одну сторону, смотреть на другую. Работать надо, не насилуя свои знания. Свободнее, радостнее, посвежее, веселее, чувствуя красоту, погорячей. Больше шутки, но поскорее, и дать рисунку изловчиться к правде. Поменьше делать и побольше выжать. Поменьше делать. Новое нужно, новый подход, новую позу, чувствовать красоту краски, света. Вот в чем художество выражается. Немного, но правдиво, верно брать. Тона правдивей и трезвей, они есть содержание. И далее, Коровин. Я люблю начинать с самых густых, темных мест. Это не позволяет влезть в белесость. Колорит будет насыщенней, густой. Надо в процессе живописи быть хитрым. Вы, вероятно, видите, что мне не удается передать ножку табуретки в тени. Придется написать точно окружающее, то, что вокруг, чтобы уже на верно найденном фоне безошибочно ударить. В живописи не существует ничего отдельного. Чем точнее связь, тем красивее. Тень нельзя написать отдельно от полутона и света, так же, как нельзя ее написать без сравнения с другой тенью. Нужно тон к тону не доводить, брать отдельно тени и света, ляпать на холст, не стушевывая. Но вот смотрите, сколько я уже вам начитал всяческих мудростей, и надеюсь, что это понимание позволит писать и пейзажи, где нет солнца, и пейзажи, где солнце уходит, такие предвечерние состояния. Друзья, я набираю новую группу на новый курс, который называется «Уходящий день». Этот курс посвящен светоносности в пейзажах вечерних и предвечерних. На моем сайте есть подробное описание этого курса и выложено первое видео, первый урок бесплатный, на котором я рассказываю на примере своих многочисленных работ. Это как раз работы вечерних и предвечерних состояний в природе. Так вот, на примере этих работ я показываю и рассказываю, это лекционная часть, такая теоретическая, как писать не буквально, списывая то, что ты видишь. Черное небо, значит, черная краска. Желтоватые огни, значит, желтое из тюбика. Как сместить свое мышление с буквального прочтения мотива, который мы видим, в сторону сказочного решения, в сторону того, чтобы работа излучала свет, причем вечерний свет, чтобы все пятна были взаимосвязаны, гармоничны, не душили друг друга. Как найти цветовые различные решения, творческие, декоративные. Обо всем этом будут задания на курсе, в том числе и работа будет акварелью предложена к выполнению.
Вы сможете писать свои мотивы, вы сможете писать мои мотивы. В любом случае вы видите, как я работаю, что на палитре, мотив, что на холсте получается. И вы делаете свое решение по заданию, которое я вам даю на каждом уроке. И продвигаемся постепенно к финалу, в котором будет творческое решение водными красками. Я буду писать акварелью, и вам тоже предлагаю. Это самый сложный материал. Чем интересен пакет с обратной связью? Конечно, вы получаете консультацию к каждой вашей работе. Вы видите работы коллег, вместе с командой мы продвигаемся вперед. Кстати, есть опция для тех, кто сильно стесняется. Вы можете галочку нажать, что не хочу показывать свои работы. Тогда мы с вами будем наедине общаться. Я просто буду исправлять ваши ошибки, говорить о них, а вы будете их исправлять. Но я надеюсь, эти стеснения быстро пройдут, потому что все в одной лодке, мы команда. И команда не на словах, а на деле. Уже создана группа в телеграм-канале, рабочая группа. Вы будете со мной постоянно на связи в течение работы этого курса, на него дается 4 месяца, и вы выкладываете свои работы, и я еще какие-то рецензии даю, показываю самые лучшие, чтобы все видели. Идет двухсторонний творческий рабочий процесс. И опыт прежних курсов, и такой формат работы показывает, что он нравится и дает результаты. Выбор такого пакета с обратной связью, расширенного пакета, дает возможность еще приобщиться к каналу, который называется «Дневник открытий». Я там размещаю свои открытия, вы свои. Таким образом он пухнет, растет и будет доступен для следующих студентов, для всех, кто у меня занимается. Мне представляется, что это настоящая серьезная работа, а не формальная. И известно, что одно слово, сказанное в точку, может изменить понимание живописи. У меня так происходило, поэтому я и завел этот дневник открытий и включил вас в эту работу. И он уже живет своей жизнью. На сайте вы увидите 2 цены, 2 пакета, один базовый, другой расширенный, и эта цена будет работать в течение 10 дней. К каждому студенту персональный, индивидуальный подход. Ничего не бойтесь, даже если вы совсем новичок. Будем работать. Последний может стать первым на этой дистанции. Заходите на сайт, почитайте отзывы тех, кто уже занимались на прежних курсах, принимайте решения, начинаем работать. Не забывайте отметиться в журнале, комментируйте, задавайте вопросы. После этого ролика будет прямая ссылка еще на одно кино, называется «Красота». Ну, пока.